Всем привет! Меня зовут Бауржан, и я корреспондент агентства Синьхуа в Казахстане. Нур-Султан – одна из самых холодных столиц мира. Зимой здесь температура воздуха достигает минус 40 градусов. В этих экстремальных условиях уже год курсируют китайские электробусы Ютонг. Давайте заглянем в один из них и посмотрим, чем они отличаются от обычных автобусов. В салоне 30 мест. За комфорт пассажиров отвечают пневматическая подвеска, сиденье с мягкой обивкой и мощная система отопления. USB-разъемы для зарядки сотовых телефонов есть почти у каждого сиденья. Давайте проверим, как работают USB-порты в этом электробусе. Как мы можем видеть, все прекрасно работает. Всего в столице Казахстана курсирует 100 таких электрических автобусов. Совместное с Китаем производство налажено в городе Костанай. В мэрии Нур-Султана говорят, что 100 электробусов – это только начало, и экологически чистого транспорта в городе станет еще больше.